Приветствую вас в этом видео. Мы продолжаем изучение того, что нового появилось в Swift 5.4. И со Swift 5.4 появилась возможность создавать свойства, вызвать функцию с таким же именем. Давайте это мы рассмотрим на примере и посмотрим, как это у нас сейчас может выглядеть. Итак, у нас здесь есть структура table, есть свойство count. И обратите внимание, что здесь мы используем метод color для того, чтобы в зависимости от того, является ли строка у нас четной или нечетной, выводить строку либо red, либо black. И обратите внимание на следующий метод print rows. И смотрите, что мы делаем внутри цикла for. Обратите внимание, что здесь мы создаем локальную константу, то есть константу, которая доступна будет только внутри цикла for, внутри этой функции или метода. Мы, создавая вот эту константу, используем метод с таким же названием color. И здесь у нас Swift не путается. Допустим, если мы запустим код, то этот код у нас нормально будет отрабатывать. И это возможно только в Swift 5.4 и более поздних версиях. Если мы бы использовали бы такой код до Swift 5.4, у нас появлялась бы вот такая вот бы ошибка. И в таком случае мы использовали, допустим, при вызове функции, мы писали вот таким вот образом self.color. Да, и, так сказать, чтобы он понимал, что здесь в данном случае мы имеем в виду не вот эту константу, которую пытаемся создать, а метод, который мы здесь уже заранее объявили. И тогда Swift у нас не путался. Сейчас это уже делать не нужно. Либо мы просто константу color назвали как-то по-другому. Color, допустим, for row, к примеру. То есть, получается, мы придумывали какое-то другое название для константы и вызывали метод для color. Ну и сейчас и это, в принципе, тоже делать не нужно, потому что здесь вот, если мы используем одно и то же название для константы, вызывая тот же самый метод с таким же названием, Swift уже не путается. Это изменение также позволяет нам создавать локальные копии свойств и глобальных переменных. Давайте тоже рассмотрим это на другом примере, чтобы вы видели, как это у нас теперь работает. Смотрите, здесь у нас есть структура user. Мы используем свойство под названием username, которым присваиваем значение teller. И потом мы создаем локальную переменную. Вот здесь вот var username. Обратите внимание, что это у нас локальная переменная. И мы создаем копию вот этого свойства вот таким вот образом, используя такое же самое имя. И здесь у нас Swift не путается. Здесь нам уже не нужно будет здесь вот указывать self, чтобы он понимал, что мы имеем в виду свойства у этой же самой структуры. А в данном случае здесь он понимает, что здесь вот мы имеем в виду свойства структура, а здесь мы создаем локальную переменную. Поэтому этот код у нас тоже будет работать, и Swift у нас не будет путаться. Но также это работает и в случае с переменными, да, глобальными переменными. Давайте вот этот код мы удалим отсюда. И, допустим, создадим глобальную переменную username, создадим функцию, в которой мы проводим этот пример. И, как видим, здесь также у нас этот код будет работать. Давайте запустим нашу функцию, проверим. Да, вот здесь вот у нас вывелось значение. Как видим, это работает и для свойств, и для глобальных переменных. Это что касается новшеств Swift 5.4. Это такое небольшое нововведение. В принципе, можем это взять на заметку для того, чтобы не придумать какие-то новые имена для копий свойств или глобальных переменных. Спасибо, что досмотрели это видео до конца. Увидимся в следующем видео. До скорого.